Всем привет, вы на канале Механик. Сегодня я вам расскажу о том, почему может гудеть ГУР на 211 Мерседесе со 112 мотором. Поехали! В общем, смысл в чем? Порепался у меня ремень, я поехал менять ремень, и у нас вот получилась вот такая ситуация. То есть помпа у нас в нерабочем состоянии. Первые признаки того, что помпа у вас вышла из строя, это начинает гудеть ГУР, плохо работает генератор, дает меньше заряда. Ну и плюс у меня на магнитоле экран вообще потемнел. То есть если на этом автомобиле загудел ГУР, не факт, что у вас сломался ГУР. Надо снимать ремень и проверять все агрегаты по отдельности. Помимо всего прочего, помпу я себе заказал фирмы Люк. У Люка был номер точно такой же, как и у Инны, но стоил он на 500 рублей дороже. В общем, заказал я Люк, приехала Инна. Открыл Инну, в Инне лежит упаковка с наклейкой Дольц. Хоть на помпе и наклеен, не наклеен, а выбит значок Инна, по факту это получается помпа фирмы Дольц. В общем, я себе ни Инну, ни Дольц ставить не хотел, поэтому я заказал себе помпу фирмы Кантитеч. Кантитеч вроде бы хорошая фирма, но сейчас как раз и произведем эксперимент. У фирмы Кантитеч и крыльчатка выглядит как родная, ну и сама она с виду выглядит получше, чем инновская помпа. Из-за того, что помпа у меня ушаталась, из строя вышел также и ролик натяжитель. Получается, помпа систему тормозит, ремень растягивается и ролик уходит в самое крайнее положение. Ушел в самое крайнее положение, ну и ушатался, сломался. Так он долго не проездит. Ролик я купил фирмы Топран. Фирма Топран, на коробке написано Германия, по факту это фирма-упаковщик. То есть там может лежать Италия, может лежать Германия, может лежать Китай, Тайвань. Есть расшифровки этих кодов. Там в конце номера указывается, где эта запчасть произведена и какого она качества. Пятерка хорошо, шестерка плохо. Все эти расшифровки я ниже приведу в описании. То есть кому надо, качайте и покупайте только хорошие запчасти. Ролик верхний, как я говорил в первом видео, кто не видел, посмотрите. И я купил фирмы СКФ. До этого стоял Инна, проехал он в районе 50 тысяч. Плюс ко всему, первый звонок к тому, что помпа ваша вышла из строя, это когда вы стоите в пробке, накатом едете, машина начинает дергаться. Коробка, если у вас коробка автомат. Это происходит не потому, что у вас там в коробке масло давно не меняли или еще что-то. В этой коробке масло менялось 3000 километров назад. То есть с коробкой все нормально, это 100%. Плюс ко всему, я уже помпу менял на этом моторе. До ее замены признаки были точно такие же. В общем, вроде бы все я вам рассказал. Поехали поменяем помпу и посмотрим, что у нас из этого выйдет. Вроде бы нормальный, но есть немножко люфта и шумит, когда машина заведенная. Поэтому его менять обязательно. Цена у него в районе 800 рублей. А вот эта штука в районе 5000 стоит.
прежде чем его менять, сначала взведите его, а потом уже откручивайте. Не повторяйте наших ошибок. Пытались раскрутить помпу, а она вообще не затянута. Так что лучше, чем сам, никто не сделает. Не доверяйте свою машину профессионалам, там, по-братски, которые вам делают. Лучше, чем сам, никто не сделает. Либо, если едете, едьте на проверенный сервис, где вам хотя бы ее затянут. Главное накинуть побольше герметика и не закрутить болт. Момент истины. В общем, вот она, старая рувилевская помпа. Мало того, что и сальник, получается, сломался, она туго ходит. И плюс ко всему подшипник тоже развалился. Не знаю, слышно вам, не слышно. Ну, короче, хамбец ему. 3 года, рувиль. Вот такой здесь шкив стоит. Сейчас покажу новую. Вот она новая, антитеч. Крыльчатка другая. Такая же стояла и на оригинальной помпе. Ну и, соответственно, никаких звуков нету. Ставим ее и будем посмотреть. Вот так вот выглядит мотор двигателя без помпы. Видимо, с датчика текло. И получается вперемешку с антифризом, с пылью. Вот такая вот кашка у нас образовалась. Вот так вот должен выглядеть двигатель перед установкой помпы. Что, у нас момент истины. Мы поменяли помпу. Сейчас будет первый старт. Давай. В общем, так и не получилось у нас нормально завести мотор. Он постоянно включал вентилятор на самую полную мощность и крутился. А почему так вышло? Потому что человек, который лазил в этом автомобиле до нас, оторвал фишку от датчика температуры двигателя. Получается, мы когда водой поливали, залили датчик водой, и вода попала в саму фишку, прям в самый внутрь. Потому что уплотнение на датчике было немного сдвинуто, и туда попала вода, и датчик замкнул просто. Поэтому он постоянно включал вентилятор. Как меняется помпа на этом автомобиле? Сначала взводится ролик натяжной. Взводится он, там есть болтик, я вам покажу на фотографии, как это сделать. Взвели ролик, чем-нибудь его зафиксировали, сняли ремешок. Дальше, если ролик меняете, можете ролик открутить. Если не меняете, откручиваете все болты на помпе. Перед тем, как откручивать старую помпу, возьмите свою новую помпу и положите где-нибудь рядом. Откручивайте болты, чтобы не запутаться, какие болты куда вставлять. Они здесь почти все разные. Можно ошибиться. В общем, чтобы не запутаться, отсюда болты вставляйте в новую помпу. Тогда вам будет легче определить, какой болт куда вставлять.
Помпу снимайте. Если хотите аккуратно слить антифриз, это можно сделать, сняв патрубок с помпы. Ну, вам его, в принципе, в любом случае снимать. Ну, с него удобно сливать антифриз прям в емкость. Ну и все, болты затянули, ремешок на место поставили, ролик в обратное положение ввели, и все. Замена, в принципе, несложная, но долгая, если делать это в первый раз. Ну, вот так, сами видели, сами поменяли. Результатом я доволен. Какие запчасти мы здесь использовали? Ролик паразитный, который обводной, у нас стоит здесь фирмы SKF. Ролик натяжитель у нас здесь стоит фирмы Topran. Сама помпа фирмы Contitech. Все номера будут в описании. Кому надо, пользуйтесь. Это хорошие запчасти, сколько они проедут, покажет время. Но фирма Contitech и фирма SKF это поставщики на конвейер. То есть они делают для оригинала. По поводу симптомов. Я вам говорил о том, что у меня потухла магнитола. Действительно, поменяли помпу, магнитола вернулась в свое прежнее состояние. Экран обратно загорелся. То есть помпа крутилась настолько плохо, что тормозила всю систему. В данный момент у нас двигатель заведен, экран горит, ГУР не гудит, заряд идет. То есть если у вас загудел ГУР на этом автомобиле, не факт, что у вас сломался ГУР. Надо снимать ремешок и смотреть отдельно каждый агрегат. Такой эффект может давать не только помпа, но и компрессор кондиционера. Когда на нем подшипник разбалтывается, ломается, тоже моментально начинает гудеть ГУР. Спасибо тем, кто досмотрел это видео до конца. Если видео понравилось, подпишись. Хочешь увидеть следующее видео, нажми на колокольчик, ставьте лайки. Ну а мы поехали снимать для вас следующее видео. Всем большой удачи и пока. Да пребудет с вами сила.